Ребяточки, мы на канале Подружки и Дети. У нас такая вот погода идет. Очень плохая погода. Прям вот дождик идет очень такой пасмурно и холодно. Прям чувствую, что уже не лето. В общем, хорошая уже нет, как одни жалуются, то что Ксюша, когда нажимаешь на ногу, вроде Ксюша либо Мелия, нажимаешь на ногу, постоянно плачет, без всяких там причин, поэтому если будет собираться в больницу. Кто не верит, сейчас я покажу, сколько времени. Смотрите, сколько времени. Сейчас я покажу, сколько времени. Вот столько времени. Вот. Поэтому погнали собираться в больницу. Беру с собой я двух детей. Позже потом останется на несколько дней, потому что так положено. Я возьму с собой портфель и буду брать самое необходимое. Так, переодевать детей. Я хочу, если бы еще... Типа, знаете, какой одежде хочу, чтобы там Тиму не было холодно. Я возьму такую одежду для Тиму, чтобы ему не было там холодно. Для Евочки вот такие вот штанишки. А если есть у меня зимняя пижама, я возьму вот так, мне вот тут было. Там что еще такого? Вот, мы уже практически готовые. Просто сейчас уже ко мне придет. Для Евочки беру вот такую, Для Евочки Что я беру для Евочки? Я беру для Евочки. Мало ли так, и потом я ее даже переодену. Вот. Я же пока что просто это сейчас сложу. И также еще вот маечку. Там в больнице хоть тепло, но все же я на всякий пожарный решаюсь взять майку. Мало ли там отопление отключу, потому что бывает у нас такое в городе. Сейчас подогрев коляски включу. Так, все, подогрев коляски я включила. Сейчас будет подогреваться снизу и погнали. Все внизу готово. Я уже сюда забрала с собой. Все, вот такая вот у меня накрытая. Пока же тут жарко. Вот, видите, какой ливень у нас на улице. Просто я не хочу камеру фокусировать. Так как сейчас если сфокусируешься, она сейчас фокусируется на одном. Вот он не будет фокусироваться весь ролик. А мне это не надо. Все, погнали. Так, прощай, домик. Я, кстати, помню, взяла тему кролика. Так, все, мой номер, квартира номер 5. Все, запомнила. Все, погнали. Некоторых нет, я сейчас буду будить ее. Привет. Привет. Спишь? Нет. Собрала уже их. Ксюша, что с тобой? Что случилось, Ксюшек? Я не знаю, но когда она спала, она все время плакала, когда просыпалась. Нажимала на ногу, она плакала. Ксюша, что случилось? Что болит? Так, вот это же просто окно открыто. Ливень. Ну, потому что я хочу смотреть дождик. Видите, какой там дождик. Батюшки, если дождь будет идти около, сколько-то часов там, то и это более сильный, в таком же темпе, то у нас вода вот может залить пипец как сильно. Да, чтобы вода там одевает ее тут, Ксюшку. А мылку берешь? Да, я не знаю, но она мне прочитала. А еще сапочку найдете? Да, вот говорят, что собери себе вещи, потому что вот себе вещи, чтобы там это надо. Да, просто можно если собрать вещи? Да, если врач скажет, что надо остаться там на несколько дней, то мало. Я уже на всякий пожарный собрала вещи. Ой, ребяточки, есть вот. Значит, на несколько дней, то это собрать вещи нет. Кому я туда прибыл. Так, просто беру. Да, это тоже. Беру вот такую вещь для Ксюши. Так, это надо? Штанишки нет, не Да, таких маленьких для них. Штанишки тоже маленькие. Так, что, полотенца нет? Как все купил?
Давай. Мы же такие штуки сюда можем. На ноги. Так. Для сюда или Носочки. Для Ксюши. И давай говоришь, что нам это что будет? Да что Амелия тут тоже. Да. Вот, Что ты книжки, она пойдет так же, но я что-то... Она типа как раз не видит. Амелия? Да. Ну так она не видит, она бежит. Если иногда старайся говорить громче, чтобы с собой слышно. А больше. Вот мне, ребяточки, она сейчас у меня спит. Не, она не спит, она может проснуться. Так, да, надо одевать, потому что я просто закрою. Так, носочки для девочки. Ой, для Ксюши Амелии. Ребята, у нас дети очень полезают фотографии, мы думаем, что новые надо купить. Да. Это нужно что купить новую. Что такие носочки для Амелии. Все справа больше. Так, бутылочки нужна будет? А зачем для меня? У меня уже есть носочки. Было круто. Да. Я не знаю, бутылочки взяли с собой. И вот такую бутылку для Ксюши Амелии. Там представь. Я синюю потеряла, была горькая, такая. А, да. Нет, может быть, внизу где-то осталось. Просто можешь еще что-то не смотреть? Окей, сейчас. Вот я собрала уже вещи. Вот я их уже положила вот так вот тепло, просто накрыла. Я пока что этот вещь положу в сумку вниз, потому что у нее такого нету. Я просто немножко приобретет мою колясочку. Потому что я не ела никогда. Ой, все. Да, выключаем свет. Все, погнали. Все, пошли. Еще не взяла. Да. Пошли. Что мне мешает ехать, а? Звали лифт, поехали. Вот так вот мы идем в начало 9-го в больницу. Давай, заходи. Чего мы вышли уже? Вот такой у нас дочек идет. Малыш. Подождите, пошли. Видите, какой дочек идет? Скорее полный пипец. Прям пулей дождик. И стараюсь там на камеру не грохнуться. Это... Так, сейчас вот мы идем по-быстрому. Стараюсь, чтобы камера сейчас не намочилась, поэтому сейчас закрою так камеру, потому что может камера намочиться. Поэтому сейчас мы уже идем. Короче, идешь? Ага. Мы уже добежали до больницы. Потому что после сильного дождика мы хотим промокнуть. Хотя наши уже намокли все полностью. Опа! Наши дела тут намокли все, смотрите. Чё такое? Дождик идет. Проходим. Давай, заходи. Зайдем. Все. Давай, пока, малыш, пока, малыш. Что возил нас до больницы. Все, больница. Сейчас мы тоже поднимемся. Наши дети готовы. Только что, ребятки, наш врач проводил до нашей палаты. А мы уже тут есть. Тут уже они нам поставили мультик, который мы любим. Вот, собственно говоря, будем спать мы. Будем на нас дети. Либо на мягком. У нас тут... Да, у них вот у нас вот такая вот как бы маленькая, как бы, ну как... Чтобы нам пробовать приносить тут еду. И вот такая у нас палата. У нас здесь даже туалет, прикиньте. Может быть, там что-то сделать, если вам будет немножко что-то серьезное будет с ребенком. Можете нажать на эту кнопочку. Вот на эту вот. И все. И врач само собой придет сюда. Да, коляски будут лежать тут. Все. Короче, посмотрим наш ролик. Она очень освоилась, да, на канале вышло новое видео. Освоилось у нас видео, короче, врач рассказал, что у Ксюши, оказывается, почему-то как-то она умудрилась, не знаю, во сне поддернуть ногу, либо когда мы с ней гуляли, то она поддернула ногу и лежала, наверное, положение, которое было, наверное, больно. И наверное, лежала не в правильном положении, наверное. И вот, короче, что у нас выходит такой вот. Ой, что у нас тут находится. А потому что у нас есть момент в этом месте. Вот такое у нас место. Там еще Паруша и что-то занял там. Паруша смотрит уже что-то. Полтылавы наши смотрят. Да, вы нас смотрите наш ролик. Вы вообще заходите на наш аккаунт, что вы сейчас смотрите это видео. Когда вы досмотрите это видео, заходите на наш аккаунт. Там второе будет видео. Да, вот. Полтылавы! Да, будет написано. Вот наш находится вот такой вот ролик. Ой, вот такое у нас вот местоположение, где мы находимся. Тут у нас можно спать 10, сейчас я сразу буду спать, а мы тут будем спать. Я буду спать вот здесь вот. Тут буду спать. Больше буду спать здесь вот. Также вот тут будут спать у нас наши дети. Нужно Ксюше наложить гипс или мазь, которую даст нам. Но если станет хуже, то пускай уже приходится тут остаться на ночь, чтобы не стало хуже нашим детям. Вот так вот. Так, дальше какие-то фоточки проходил. Зеркало и так далее. Стольчики. Понятно, тут такие вещи, что здесь вырезать.
Что это? Древние какие-то вещи. Пусть у меня так она немножко. Ну, это, Ксюша, немножко болит ножка. Вот здесь не болит. Да, болит немножко что-то. Ну, все нажали. Я тоже больше взяла через свободу. Какие-то древние непонятные вещи. Туалет, вот он. В туалете обыкновенно, ничего особенного. Это хорошо. Там у нас кухня, там можно что-то готовить. Вот это 11 часов вечера. Дети уснули наши. Да, и надо вот это сделать. Потому что у нас там наверху нам запрещают туда идти. Да, вот так вот у нас гости. У детей есть свои одеяла, собственно, целых 4, 2 штуки. Ну, короче говоря, как мы их тут укрыли. И вот я укрою сейчас вот так, чтобы ушки не морозились у них. Вот они все спят уже. Берем сумочку, и завтра надо подготовиться уже, сейчас уже уходить отсюда, надо завтра уже. Скоро уже пора уходить отсюда, через несколько часов максимум. Они сказали, что должны сделать, потом отпустят. Да? Да, они потом сказали нам, что типа мазь. Сказали то, что мать надо мазь намазать на Ксюшу. Пропишут там эту мазь, надо покупать ее. Мы пойдем босиком, потому что тут можно ходить босиком. Будешь укрываться таким отделом, я буду укрываться таким отделом. И когда... Вот, все, если мы будем когда загоснул, уже уйти на босика, как будем спать хорошо. Вот. Какая спокойной ночи, если она будет спокойной, конечно, не знаю, надеюсь, что никто не задет ее ногу, чтобы не было больно ей. Пока же быстрее, как мы будем спать. Спать хочу. Пойду лучше спать, а то каждый раз худо. Каждую ночь плачу. Он каждую ночь плачет. Тогда пойду спать хорошо. A też szło dzień panicy. A okresu problemy z nogой, он же писал на мазь. Тяжело больница, потом завтра мы вас жестко выпишем. Даже вам провести время хорошо в больнице, так как будто бы вы всегда дома. Да, спасибо за звонок. Что? Значит, только что Дмитрий Сергеевич сказал, что он это еще на один день. Всем доброе утро, ребяточки. Это, ребяточки, всем доброе утро. Доброе утро, я сейчас бабушку снимаю. Что интересно? Давайте проверим, ребяточки, что это такое. Мало что-то интересное. Ого! Ух ты! Мы все оставили. Вот, видите, какая сказка, еще сказка. Тут еще какой-то провод есть, смотри. Еще провод. Господи, боже мой. Еще какой-то провод есть. Что-то
лестница, знаете, как и сказка, даже не туда есть. До сих пор, что за сказка, что за сказка? Туда не туда. На что лететь? Это что? Это дерево? Да. Не помню, даже дерево. О! Смотрите, что за сказка. У нас, короче говоря, утром холодно, потому что мы открыли окно на ночь. Наверное, после нас клиенты будут такие, типа, а что так холодно? А такие, понятно. До сих пор идет дождик, до сих пор идет дождик. Как бы не могу приблизить, то что будет фокусировать. Это музыка у нас днем просто сейчас день, короче. Проснулись, я сейчас что-то наверное, проснулись, прикиньте. Пусть Ксюша еще немножко подпеет, потому что она сказала, решили на постель надо соблюдать. Да, постоянно. Тебе не холодно? Дай я шапку на тебя одену. Ой, какой у тебя курносик вырос. Да я пока что хочу, если я же положу ее в коллекцию, его немножко посидела, она тоже, она заколебалась его залежать. Да. Давай. Сейчас мы Амелии и Тимочке поставим мультики и им слушаем с собой. Пускай, когда будет сейчас Ксюша будет тоже сидеть, наверное, немножко посмотрит тоже мультики с Амелией, Евой и Ксюшей. И Симом. Так, посмотрите, как они... Сейчас я хочу поставить вот так вот Евочку. Я сейчас так поставлю камеру, чтобы они все смотрели. И детские мультики. Давай, я тоже поставлю детские мультики. Давай представляем. Как интересно. Зеленый, красный, синий. Как будто правильно наступите. Когда Итог, что у нас находится? Короче говоря, кинотеатр целый устроили, чтобы у нас было комфортно. Вот такой вот у нас есть. Мультики, такие мультики считается считалочка, только Шура Свет Радуги. Амелия сидит. Ева сидит. И Ксюшечка. И Тимочка сидят, смотрят мультики. Ой, Которые включили мы им. я выйду поищу новую бутылку. Мадаконов кинотеатр. Не скучайте, в любую ситуацию можно найти позитив. Вот, собрали. Мы не собрали полностью, да? Собрали, Тимуся, да? 3, 4, Где же собрали, Тим? 5, 6. Не скучайте, в любой ситуации можно найти позитив. Даже если вы в больнице, что-то случилось. Если телевизор, в любой позитив можно найти позитив в любой ситуации. Всем привет снова, потому что сейчас 12 часов ночи, она кормит. Тихо, мне девушка уснула. Я хочу сейчас немножко это поставить, чтобы ей было комфортнее, когда я Евусик. Девочка спит. Пускай ему спит в коляске. Она. Да, я немножко звук убавлю, то девочка спит. Хорошо. Все. Синий и розовый. Мальчики, в любой ситуации можно найти позитив, даже если в больнице что-то случилось. Если телевизор есть, скучайте, смейтесь, ходите в кинотеатр, чтобы вашим детям было комфортно или же вам самим. Поэтому в любой ситуации можно найти позитив и выходить из этой ситуации, чтобы было вам смешно, весело и так далее. Чтобы не было грустно. Лучшие подружки. Навеки вечные. Ой. Когда вырастут, мы уже сдохнем, они тоже будут. Будут его пашечками. И вот еще одна пашечка, как ты произойдет. Бой, ты где Вот парень присоединился. Парень. Какой парень? Сейчас, короче, мальчики, мы их уже даже... Они засыпают, ну, знаете, как они засыпают на сразу, ну, не сразу, как бы, но засыпают. Все, маленькие, стой, ребяточки. И один день еще не заснуть. Коричневый. А завтра мы уже уйдем. Выключай телевизор. Сейчас я тоже включу телевизорчик. Проснемся, ребята. Когда мы проснемся, завтра мы уже опять включим мультики, мы посидим немножечко, а потом уже поедем. Да, мы уже тоже будем собрать потом портфели завтра. Мы портфели поедем уже. И все. Ну, мы будем знать, как мы ходим туда и так далее. Все, пока люблюсь. И пока опять также смотрите, как мы будем сейчас спать. Пока.
Доброе утро всем еще раз. Настал следующий день. Поруша как бы сейчас спит. Я хочу сразу будить, потому что нам уже пора идти, Поруша. Поруш. Подожди, нам надо идти, нам нужно дойти. Стой. Нам надо идти уже. Я собираю коляски и... Кто сейчас, например, вот когда вы просыпаетесь уже, у вас бывают козявки в глаза? Тоже, каждое утро. Так, все, теперь... Девочка, иди ко мне. Давай звоним. Алло, Дмитрий, нам уже уходить? Author just been singing. Хорошо, уже снимать, мы уже пойдем. Where is the хотите? Уходить. Все. Колес. Дети уже готова. Я уже тоже это заработала. Все. Мать уже намазала врач, но я не сняла. Уже нельзя снимать, когда врачи могут. Потому что мы не хотим снимать. Вот такой опять у нас вышел влог 2 дня на больнице. В этой палате. У нас эта палата девушке не понравилась. Мы не будем сказать, как мы идем домой. Мы не будем сказать, как мы идем домой. Все пока-пока. Нажимайте на эту кнопочку и И на на вот эту кнопочку. Да, всех Всем любила, всем пока-пока.